Я понял. Мне осталось 5 минут, и ты меня пристрелишь в этой роще. Глаза как будто вспыхнут и уснут. Так кажется, обоим будет проще. А медлить, мой хороший, ни к чему. Я знаю, ты стреляешь очень метко. Ты выстрелишь, а я и не пойму, что рядом это щелкнуло не ветка. Я лапа не отру, сости трясу. Мне холодно на привязи немного. А помнишь, как ходили на лесу, как рыжая петляла хромонога? Потом я почему-то заболел и падал, то и дело прямо на пол. Ты пялился, ты белый был, как мел, и мятные лекарства в рюмку капал. На утро ты повез меня к врачу. Прости, но я подслушал эту фразу. Я мучиться и мучить не хочу. Чем крохи собирать, уж лучше сразу. Все будет хорошо, а ты давай докуривай, не шурши листвой. Ты хочешь напоследок слышать лай? Как скажешь, заряжай, сейчас повою.